Мы понимаем, что с нами обсуждают те вопросы, по которым мы хотели договариваться до того, как начали СФО, что им надо конституционные наши территории Запорожскую область, Херсонскую область, в, Денера, его, в административных границах отдать. Ну, на остальной части Украины, которая вернется в родную гавань и уже вернулась, там права всех и русских, и национальных меньшинств, языковые, образовательные, культурные, полностью обеспечены. Вот на этой технике люди как бы должны работать. Но она вся ушатана, разбита, без колес. Даже контейнера мусорные поставить на место нет возможности. А люди все еще вынуждены пользоваться уличным туалетом, причем единственным на множество домов. Туда лучше не заходить. Привіт, друзі, мене звати Олена Курбанова. і Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі Ютуб каналу Курбанова Лайв. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І Я вкотре хочу зазначити, що росіяни не люди, бо вони вже почали говорити моїми фразами і забирати в мене хліб. Але звісно, так як ми розкладаємо їхню пропаганду, з цим не впорається ніхто. Тож, друзі, не забувайте нам допомагати, лишати свій лайк, обов'язково підписуватись на ютуб канал Курбанова Лайф і, звісно, донати на потреби Збройних сил України. Нам лишили зовсім трошки для того, аби Закрити наш збір на 220 тисяч гривень і відправити їх на відновлення автотранспорту та техніки для підрозділів, які вийшли із Курщини. Дивіться, наслухайте і шукайте послання на збір в нас в описі. От Трамп, настоящий мужик, Трамп, наша русская душа. От це все приблизно так намагаються. Все це продати російські пропагандиста гарячими слідами після перемовин, телефонних розмов Трампа Путіна і не тільки головне росіянам треба пояснити, ну як так трапилося, що через десятиліття ворожнечі, особливо напружених останніх трьох років, тепер Америка стала найкращим другом. Чому Чому Росії Путін готові віддати свої копалини? Чому готові торгувати нафтою і газом? Виявляється, виняткової тільки що. Посил від Трампа хороший, а тому і з ним треба дружити. І даремно, що Російська Федерація перетвориться на таке собі ранчо для Дональда Трампа. Американці там будуть хазейнувати. Ну а росіяни будуть рабами. Нічого страшного, росіянам не звикати. С одной стороны, даже в Соединенных Штатах да позитивное такое интервью Уиткоффа, и при этом следом сразу же звучит заявление Кита Келлога, который говорит, что давайте превратим Украину в центральноевропейскую Спарту. Я, я, кстати, вот жители Украины призываю сейчас не спешить радоваться этому, потому что, возможно, под этим он имеет в виду, что ваше руководство будет раз в 10 лет по звездам определяться, олигархия будет легализована как ваша форма правления, а 80 населения будет э, подвержена э, жуткой опрессии, как, как в спарте. Может быть, вот такое государство вам да, при этом создавать. не надо и писать иллюзии, все равно вы проиграете, потому что участь спарта была трагичной. Да. Поэтому вот эти взаимоисключающие заявления, по и прочее, они все время у людей создают впечатление, что как-то вот ничего не понятно. Мне кажется, что это все часть процесса. В ходе этого процесса каждый из этих деятелей решает свои задачи. Но если бы вопрос касался только Украины и только линии разграничения каких-то механизмов прекращения огня, то я вас уверяю, наверное, не Уитхов бы участвовал в этих переговорах, и мы бы не видели столько площадок, столько форматов. Мы понимаем, что с нами обсуждают те вопросы, по которым мы хотели договариваться до того, как начали СВО. Поэтому это важнейшее условие, которое было поставлено перед началом социальной военной операции. Сегодня выполняется, мы обсуждаем архитектуру безопасности, в том числе в Европе. Что здесь важно, это не надо нам, конечно, заговаривать зубы тем, что а как там Зеленский будет, его проблема. Вот, мы вообще не знаем, кто такой Зеленский. Если хотите, чтобы он это таскал через свои государственные органы, ради бога. Нас интересует другой вопрос. Хорошо, мы с вами договоримся. Да, с европейцами вы будете договариваться, судя по всему. Тогда, пожалуйста, обеспечьте для нас четкое видение и понимание того, что вы способны контролировать там ситуацию. В Европе сейчас семь правых правительств, они все более-менее либо положительно, либо супер положительно настроены по отношению к Трампу. Но это семь, нам нужно еще двадцать. Ну, по крайней мере, для того, чтобы было большое, еще хотя бы штук десять, для того, чтобы мы понимали, что там достаточно устойчивая ситуация. Че хочет Путин, россияне, СООшники, мэру и припинение войны? Ни. Вони просто не вмеют существовать в инших ралях. Че хочуть вони обмежитися вкраденными Частково чотирма нашими областями і півостровом Крим ні, вони звісно, хочуть абсолютно все. Ну не прийшов ніхто на територію України для того, щоб забрати вугледар чи Авдіївку. Це дороге і важливе для нас для Росії, для Путіна важливо забрати абсолютно все. Тож коли американці намагаються провести якусь лінію розмежування, поговорити про території, то знову і знову і знову і знову їм наводять 500 тисяч приводів, чому неможливо лишити якусь територію України. Не підконтрольної Росії, он Лавров каже: якщо залишок України, я перепрошую, залишок це що, 80% окей. Але якщо залишок України перейде під контроль НАТО, то там буде на все життя такий стиглий нацистський режим. Ну так, всі країни НАТО, а Америка це, до речі, теж НАТО. Вони всі нацистські. Ну і Лавров, звісно, каже, що допустити такого вони просто не можуть. Гей, американці, читайте по губам. «Руссия не сдается, то вас послала». Европа, Европа не только проявляет афронт по отношению к анализу Трампа и его команды, без НАТО территории надо обсуждать и решать, но Европа еще и хочет подзуживать самого Зеленского. Ведь когда они говорят про эти силы миротворческие или силы безопасности, речь-то идет о том, что... Но как минимум та часть, которая сейчас контролируется киевским режимом или которая будет контролироваться на момент какого-то какой-то договоренности, ее надо срочно подобрать под себя, под британцев, под французов. И а, никто не говорит о том, что на этой части Украины, ну, на остальной части Украины, которая вернется в родную гавань и уже вернулась, там права всех и русских, и национальных меньшинств, языковые, образовательные, культурные, полностью обеспечены. А вот когда остаток Украины, если он действительно сохранится в каком-то виде, будет взят под контроль силами безопасности НАТОвцы, натовских стран, неважно под каким флагом, никто ведь не говорит, и мы тогда уж будем укреплять демократию на оставшейся территории. Мы отменим российские законы, русофобские, истребляющие все русское. Никто об этом не говорит. А если так, то значит эти силы безопасности будут увековечивать нацистский режим с запретом всего, что напоминает хоть как-то о русских корнях этой вот, этой вот страны, которая, в общем-то, и появилась благодаря русским. Ну і наше, звісно ж, улюблене виправдання, чому неможливо повернути українські захоплені захоплені території. Ну бо вони ж винесені до російської конституції. А як відомо, написане пером, не вирубати і топором. Зачекайте так, якщо ви не можете змінити свою конституцію, змініть свою країну. Змініть кордони, розпадіться, зі зникніть і тоді і на конституцію не доведеться вам спиратись. Ну а найголовніше, расисти розуміють, що Якщо поступити по закону, якщо все повернеться так, як має бути до кордонів 91-го року, то росіяни цю війну програють, наслідки будуть катастрофічні. А СВО насправді вони кажуть, що ніколи не закінчиться, але ні, СВО якраз прийде в Росію і її і зруйнує. Тож єдиний вихід для продовження існування Російської Федерації і, звісно, сьогоднішнього режиму. это продолжение самой войны в будь какому ее выглядит. Я вчера зашел на украинские ресурсы и в шоке был от комментариев, когда они оказывается узнали, что им надо конституционные наши территории, запорожскую область, херсонскую область, административные в административных границах отдать. Они говорят, а как это? Так разве можно? Насколько вот эта тема может быть серьезно вчера проработана? Могла быть. Так разве не можно? Так разве нужно? Потому что по другому СВО не закончится с нашей стороны. По-моему, Сергей Лавров говорил, ребят, у нас есть конституция, что вы от нас хотите, какие уступки вы от нас требуете. Я не исключаю, что территориальный вопрос обсуждался на ну, этих Трамп, переговорах. Трамп об этом заявил ну, открыто. Трамп может говорить хотят что угодно, Трамп, да, Трамп, Трамп говорит что угодно. Я не исключаю, что вопрос обсуждался, но вот будет ли оглашены результаты, это крайне навряд ли. Потому что, э, при всем уважении к нашим, нашей делегации, вопрос территорий обсуждается на более высоком уровне. И здесь э, необходимо выступление президентов или участие президентов, как минимум, министров иностранных дел. Их подготовить надо. А Нет, для этого и, рабочие вот поэтому и, я и сказал. Поэтому я и сказал, что он обсуждался, но он не будет оглашен. Это, скорее всего, под какой-то подготовительный момент перед встречей на более высоком уровне, где это будет подписано, оглашено в формате заявления совместного пресс-релиза, обязательства, дорожной карты, знаете, как хотите. Ключевой вопрос. И это сказал Уитко в своем интервью Такеру Карлсону, которое выбесило все украинское mm -hmm. сообщество, так называемое. Зеленский понимает, что он политический труп, если он подпишет это, заяв... это согласие. Вы как себе представляете картину, при котором Зеленский выводит войска из Запорожья, Херсона, Славянска, Краматорска? И как он после. Мы этого... представляем. Нет, я-то с удовольствием а представляю. Некоторые украинские, да? украинские телеграм-каналы пишут, что Зеленскому остался буквально месяц. Это я еще раз говорю, слухи, инсайды, а, возможно, бред полнейший, но что он готовит свой побег и называет даже страну Бьюар. А я может думаю, быть и готовит и провокацию. Он безусловно не понимает, что против него сейчас складываются очень много звезд. Он понимает, что под ним шатается кресло. Он знает, что американцы устроили на Украине. Кастинг на его замену уже это все есть, он понимает прекрасно. И вот как раз в этой ситуации я думаю, что будет максимально упираться перед подписанием этого э, решения. Ну и до пока Путин и все его чистки вырешают стратегично, эпохологичные вопросы. пока и ведомлют историческую справедливость, Россия по продолжает. І гнити, і загинатись, це знову ж таки не мої слова чи мої емоції. Це свідчення, це те, що ми бачимо і фіксуємо в соціальних мережах. Ну, от, до прикладу, якийсь росіянин знімає відео в деревні спеціально, як він каже, для депутатів Державної думи каже: подивіться, купа старої покинутої ще радянської техніки, яка валяється без діла, нікому нічого не потрібно хоча на ній мали би працювати люди. Заробляти, а не бухати, збирати врожаї, сіяти врожаї, робити селища, точніше, їхні деревні, придатними до життя. Тоді б нікому не довелося торгувати своїм життям і втікати на СВО. Ну а так гинуть і людішки, і сама Росія. Знімаю спеціально для наших депутатів Російської Федерації. Смотрите, як живуть люди в деревні, посмотрите на техніку. которая находится у них вот на этой технике люди как бы должны работать но она вся ушатана, она разбита без колес без всего заглячем больше мы анализуем и дивимося, як живут в российских регионах у оці... эти людишки Тим більше ми дивуємося, як в принципі може існувати таке місце на землі. Ну тобто, це звалище. Це от прям смітник, такий світовий, він знаходиться саме на території Росії. При тому я розумію, коли з екологією проблема в Китаї. Це прям найбільша фабрика світу, заводи, параходи, все збирається саме в Китаї. Ну а в Росії таке враження, що просто викидають сміття. Ось вам огляд на ще одне звалище, куди скидають абсолютно все. Будівельне сміття, якийсь папір, залишки їжі. При тому два сміттєвих контейнера стоять абсолютно порожні. Ось тобі місце, ось воно для цього призначене. М -м -м, ми хочемо ось так. Донести до контейнера неможливо, руки суть з усього болять. Тож росіяни фактично знищують просто свою власну територію, свою землю і живуть в тотальному лайні. Ось така ось свалка у нас починає відсюди, И вот приезжают машины, строительный мусор выгружают. Никому ничего не надо. Звонила в администрацию. Никакие меры не принимаются. Вот такой длины свалка у нас уже. Даже контейнера мусорные поставить на место нет возможности. На такое население вот стоит всего два мусорных контейнера. Он даже не там, где нужно. Молодці, які, а? А? Знаєте, Якби була градація по регіонам Російської Федерації, які я ненавиджу найбільше, то це б була Бурятія. А так в цілому, в мене градаті цієї немає, я ненавиджу їх всіх однаково. Але Буряття, здається, одна із найбільш мерзенних. Журналістка знімає сюжет про те, як же живуть ці істоти в цій Буряці. Отже, там сезонно зійшов сніг і відкрив дивовижні пейзажі, Гори сміття, лайна і не тільки. Виявляється, що ось в цьому всьому. Мешканці Бурятії і прожили всю цю зиму. Ну а навесні вони знову побачили, в якому ж лайні вони живуть. Ця журналістка висміює місцевих і каже, що через відсутність благ цивілізації всі ходять в туалет на вулиці. Дивно, ми про це здається дізналися набагато раніше, аніж сама журналістка, коли ті буряти вузьковокі крали у наших людей унітази. Цікаво, куди вони і як їх застосовували, якщо в них, в принципі, немає. Ніякої каналізації, просто як стільчик, чи якщо одним словом, якщо й можна вважати щось найгірше комусь із росіян, то хай найгірше станеться і з мешканцями буряці. Ужас б діда чуть, -чуть. Хорошо, что технологии не научились передавать ароматы в невыносимом запахе. В горах мусора вынуждены жить люди в районе ПВЗ. Местные сливают сюда бытовые отходы и продукты жизнедеятельности. Всю зиму это копилось. И сейчас, как подснежники, вылупились спрессованные кучи туалетной бумаги. И с чем же? С фекалиями. Все это сейчас тает и ручьем бежит прямиком вниз. Дома построены в 30-х годах прошлого столетия. Тогда санузлы не были предусмотрены. Прошел век, а люди все еще вынуждены пользоваться уличным туалетом, причем единственным на множество домов. Туда лучше не заходить, потому что вид не для слабонервных. Из-за отсутствия благ цивилизации все помои сливаются в гребные ямы у домов, поскольку сбрасывается это вместе с мусором, они полностью забиты. С того года она у нас вот в таком состоянии ужас один. Здесь у нас хоть туда бежит все. Ну а вот этому дому-то, вы представляете, в подвал. И это я не при Они даже окна там бедные не открывают. Полина Петровна рассказала нам. Некоторые соседи смогли провести воду в дом. Ей же в свои 80 финансово не потянуть, и приходится бегать по нужде к дочке в паре бараков от нее. Общее уличной уборной непригодно от слова совсем ручей, ручеек на расстоянии меньше двух метров от туалета. Красиво несет за собой грязь, а между прочим, Вода-то все подмывает. Уже понятно, да? Одна проблема здесь породила другие. По туалету постройка покосившаяся, дверей нет, как и выгребной ямы. Вовнутрь не зайти загажено, поэтому весь удар берет на себя выгребная яма, соседствующая с мусоркой. Я не знала, куда пожаловаться. Господи, думаю, ну в конце концов кто-то сюда придет или не придет, а? На нашу гору на эту мы как в гетто живем. Там туалетная бумага вместе с фекалиями. Ой да, ну всех же не, я уже и, и ругалась и материлась и что только не делала. Ну а ну люди не понимая это делают кошмар девочки. Не дай бог никому тут жить. Мусор в контейнерных баках. Ответственность экоальянса. Их опустошают по графику раз в неделю. Хаос вокруг, мусорки, а за это уже отвечает управляющая компания. Знают ли об этом в коммунальном сервисе? За ответами отправились прямиком к ним в офис. Вчера у нас там шла уборка на э, той территории, э, пока вот собираем самый такой крупный мусор. Сегодня мы Иванову убирали. Э, Завтра у нас завод по плану. У нас план работы, по которому мы идем и убираем все это дело. В качестве доказательств даже показали видео. Да, картина была другая, но и сейчас не на 5 с плюсом. В управляшке уверяют, закончат до конца месячника чистоты. Среди мусора бутылки это понятное дело, тут же часть бампера, старые диван или кресла, а также ведра, причем туалетные что является нарушением экологического и природноохранного законодательства, а также чревато возникновением инфекций. О состоянии этих придомовых территорий узнали в ОНФ. Специалисты уже провели рейд, ужаснулись и отправили необходимые запросы. Было направлено обращение в администрацию города улан с просьбой об обеспечении жителей горной и гвардейской необходимыми санитарно-бытовыми помещениями. Со и своевременной откачкой выгребных ям. заключаем договор на график, что они будут прямо вот по четкому графику приезжать и откачивать. Нужно понимать, что за услуги управляющей компании платят не все жильцы. В домах улиц Гвардейской и Горной только половина или того меньше. отсюда ты и хромает качество, поэтому должна быть общая работа. Вы можете заверить, что до конца месячника чистоты Там не буде мусора, і ви ями будуть працювати справно. Ми, ми потім Мусор, це можемо, можемо да, конечно, приходите. Через місяць ми навестим Поліну Петровну і узнаємо, як вирішили вопрос з мусором і уборною. Щоб, не дай Боже, друзі, оця картина, яку від випуску до випуску ми вам показуємо, не прийшла до нас додому. Щоб не повторилася така біда, як це відбувається на території самої Російської Федерації, маємо це гнид. Спинити, як це зробити, це винятково і тільки посилюючи збройні сили України. Тож не забувайте донатити на наш збір, шукайте посилання на нього в описі до нашого випуску. Лишайте свій лайк таким чином. Нас побачить і почує ще більше наших глядачів. Ну, і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.